Всем приветик! Получила свой заказ только что. По-моему, в понедельник заказывала, чему я очень рада. Думала, не придет до выходных, но пришло. У меня Диняр как раз кашляет, это просто отлично. Сейчас давать гель-мед, и ничего бояться не надо, и лекарствами пичкать тоже не надо. Он отлично справляется с кашлем, с бронхолегочными какими-то проблемами. И плюс, конечно же, я взяла это для очищения, потому что все мы едим не очень полезную пищу, да, всякие конфетки, сладости, дети особенности. И приводить кишечник в порядок, ЖКТ в порядок, это просто отлично для здоровья. Ну и высокий иммунитет для себя, для детей. Поэтому я очень ждала эти гели и очень рада, что они у меня есть.